Крапова Анастасия, 14 лет. Краснодарский край, Ейский район, Дом детского творчества. Олег Милявский, любите Россию. Колышет березоньку ветер весенний, веселой капели доносится звон, как будто читает поэму Есенин про землю, в которую был он влюблен, про белые рощи и ливни косые, про желтые нивы и взлет журавлей. Любите Россию, любите Россию. Для русского сердца земли нет родней. Нам русские песни с рождения пели, на свете Россию в пути обнимал. Когда вся Россия шинели надела, нередко, бывало, солдат вспоминал. И белые рощи, и ливни косые, и мысли над детям своим завещал. Любите Россию, любите Россию, Россию, которую я защищал. Кто Русью рожденный, в Россию влюбленный, тот отдал ей сердце и душу свою. Пред ней величавой склоняюсь в поклоне. О ней, о России я песню пою. Про белые рощи и ливни косые, про желтые нивы и радость весны. Любите Россию, любите Россию и будьте России навеки верны.